Зараз я покажу новий конструктор від компанії Metal Time. Це теж мрія, але більш цікава для спеціалістів буде, я гадаю, і вона буде значно більше. Ось так виглядає коробочка. так виглядає коробочка. Ви бачите, що тут 232 частинки і потребується близько 20 годин. Кропотливого труда, щоб зібрати цей конструктор, наступний приз це зібрана конструкція від компанії Метал Тайм. Це реально. Зібрана мрія це подставочка з механізмом, який робить цю модель рухомою. І всі детальки рухаються, і це таке дивовижне видовище, коли це все-все працює. Якщо ви приложите багатенько зусиль для того, щоб зібрати, ви побачите, що у вас вийде ось такий літачок. Часи пустіть. Всім привіт! Та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму каналі Авіаційний канал. Сьогодні зараз, будемо говорити про авіацію. До мене в гості завітав. Не здогадайтесь хто, завітав Олександр і в нього є, що нам сьогодні розповісти. Так що дивимось! Добрый день. Мы не виделись уже порядка полтора года. Вы знаете, из-за каких событий. Поэтому, честно говоря, рассказывать о каких-то веселых историях, ну, это будет не тактично и некрасиво. Сейчас страна не в том положении, чтобы веселиться. Когда все это закончится, я думаю, мы все равно победим. Никуда от этого не денемся. Но нервы нам еще потрепают. И тогда будем рассказывать веселые истории. А сейчас я хотел просто ответить на вопрос. Я помню в последние записи с Димой. Мне там пришел вопрос, вернее не вопрос, а укор по поводу, что ж ты на Советский Союз, а не совок, типа гонишь. Я, ну как? Я вам просто хочу рассказать, что такое Советский Союз, если вы представляете. Дело в том, что мне пришлось облетать весь Советский Союз, начиная от допустим, на западе от островов в Эстонии, когда был Советский Союз, и когда Эстония была еще под Советским Союзом, мы облетывали, на 28 все острова, там Кихну, Рухну, Сарыма, все эти. Потом по северу пришлось пройти по, всем, по всему. И значит, до Камчатки и Дальнего Востока и весь Советский Союз пришлось пройти. Что я вам хочу сказать? Во время Советского Союза, да, мы не умирали с голода, но жили мы как? Вот вы, если представляете, прилетает экипаж в Чкаловской, считалось, что это хорошая офицерская гостиница. Это по середине комнаты большой стоит стол, на столе стоит графин и пять кроватей. Туалет, как положено, в конце коридора. Это было лучшее из того, что было. Там дальше и в, как приходилось, и в казармах жить, и где только не приходилось, и в комнате отдыха. Вокзала по северу, так вообще, это, ну, это если вы представляете, это э, дом стоит на сваях, заходишь туда, и длинный коридор по сторонам стоит в э, ну, комнатке. В каждой комнатке ты это по 4 человека. В конце коридора находится дверь, открываешь, и тут умывальник с горячей водой, штуки 4, бочка с холодной. И в конце две двери это туалет. Туалет, вы сами понимаете, ну, берешь холодную воду, разбавляешь горячее, и это ты умываешься. А пройти в туалет, это просто дырка, которая при 40-градусном морозе и дует оттуда тебе это вот. Ну, как, извините, сказано, как называлось раньше, край вечного недосирания. Почему? Потому что э, летом оттуда летят комары, а зимой оттуда 40-градусный мороз. И это каждый старался сделать побыстрее, и бывали случаи, когда у нас у командира, который пошел туда, снял ползунки, сделал, додул в эти ползунки, а потом пришел, одел себе до спиду. И... <со> так что вот такие были условия, понимаете? Ну, никто не роптал. Мы жили, считалось, что это все хорошо, все правильно, так и должно быть. Мы вообще испытатели были элитов во время Советского Союза. Мы пользовались благами такими, как, допустим, у нас давали на семью пайки. Значит, пайки это для того, чтобы ты семья не ходила в магазин, без очереди давали продукты, и семья это вот. Потом каждый должен был обязательно отдохнуть, потому что если ты не отдохнешь летом в отпуске, то тогда тебе не проходил комиссию. Тебе выдавали путевку на море. Ты приезжал, вот, допустим, такие вот как в, в Алуште санаторий, 20 лет, как сейчас помню, октября называется. Приезжаешь, в парке стоит прекрасное здание с колоннами, заходишь длиннючий коридор, и опять-таки, как в этом бараке, по сторонам эти комнатки и в конце туалет. Это нужно было бегать. На пляж идти, черти, куда? Но зато считалось, что мы же были на море и прочее. Это красота. Все это было хорошо и прекрасно. Вот. И вот мы летали в этих условиях и считали, что мы счастливы. Даже, а, ну, опять-таки, попадали, так как летали по всему Советскому Союзу, привезешь иногда дыню домой с Ташкента. С Дальнего Востока рыба. Люди вообще этого не видели, мы это видели, там, или с севера. Все это видели, все это хорошо, но мы ходили по кругу, по замкнутому кругу, который был в середине Советского Союза, ты мог передвигаться, а выйти ты никуда не мог. Ты находился на участке. Это участок твоей работы, где ты работал, и никуда ты выйти не мог за это участок. Вот э, есть такой хороший фильм документальный, российский, называется «Енисей. Счастливые люди». И вот есть там поселок Бахта, живут там охотники и прочее. Так у этого охотника зимой есть свой участок, на котором там семь домиков находится, в которых он охотится. И вот он идет по кругу, он за неделю обходит этот круг – и возвращается обратно, и он никуда выйти не может. Он кроме того, что он видит, он видит круглый год все одно и то же и выйти никуда. Вот так и мы жили. А потом настал момент, когда получилось, лопнул Советский Союз, и мы попали, как я сейчас, я помню, попал сразу в Чикаго. Поселили, вы представляете, так мы жили по три, по четыре человека одного человека в номер. Я думаю, может, кого-то подселят еще или как. Вот тебе ванная, вот тебе все. Утром спускаешься, тебе завтрак. И никаких вопросов. А там было раньше, что схватил, что поел, так оно и есть. радуйся тому, что есть. Тут, пожалуйста, шведский стол, выбирай. Потом пошли в магазин, смотрю, та рыба, которую можно было привезти один раз в год или откуда-то, пожалуйста, лежит, тебе нужна клубника, ананас и, и прочее. Ну, ну неужели ну, мы попали куда-то совсем в другую страну, совсем. И этим пользуются все люди. Это не верхушка, как у нас пользовались тогда при Советском Союзе, пользовалось только руководство. А это любой человек этой страны может зайти и купить, что ему хочется. Это без вопросов. И после этого я понял, что, наверное, мы жили как-то немножко не так. И когда мы уже стали привыкать к тому, что мы летают на лету, мы поняли, что мы совсем жили не так, как нужно, как живут люди. Нам показывали миллионеров, которые в цилиндре, во фраке, в цилиндре, и плеткой бьет черного. Вот у нас было представление о миллионерах, это унитатели и прочее. Встретили мы миллионеров. Миллионеры ходят в шортах, разговаривают с тобой, как с людьми обыкновенный человек, просто что он заработал денег. Понимаете? Ну, поэтому как-то говорить о том, конечно, о том, что как я прожил ту жизнь в Советском Союзе, я бы не хотел ее изменить, потому что все прошло ярко, все, ну, как-то повезло, мне повезло в жизни. Я посмотрел весь Советский Союз, потом я посмотрел весь мир, который можно было. Но тогда мы жили просто ну, в клетке, в банке. И многие люди сейчас еще в России не понимают, где они живут. Дело в том, что у меня э, жена из, э, родом из Янакиева. И вот у нее остались родственники, которые убитые этой пропагандой. И когда с ней пробовали разговаривать, они не понимают нас. Они не понимают, что можно жить по-другому. Им рассказали, что тут бандиты, убийцы и прочее все. И, ну, это просто неправда и невозможно даже никак доказать людям. Я не пойму, как им можно доказать это. Доказать невозможно. Просто мы прекратили общаться со своими родственниками, потому что они не понимают того, что здесь происходит. Вот. Ну, я думаю, что мы победим, и люди, в конце концов, поймут друг друга. Потому что, в принципе, в России живут тоже неплохие люди и прочее. Но что с ними делают? Так же, как, вспомните, после войны брали людей обыкновенных, немецких, и вели в кинотеатры, показывали, что делалось в концлагерях. Они говорят, мы не верили, мы такого не видели. И я думаю, люди России увидят, что было здесь на Украине, и кто сюда пришел, и чем занимались. Так что я хочу чем скорее, тем быстрее рассказывать на канале Дмитрия веселые истории о том, которую мы прожили все это время. И я думаю, 30 лет полетов, которые у меня было за границей, есть тоже еще много чего рассказывать, помимо э, рассказов про их испытательную работу и про все. Я думаю, что наступит тот момент, и не так скоро. Вернее, не так долго ждать, не так долго ждать, я думаю, скоро. И будем тогда рассказывать веселые истории. Сейчас, извините, но просто нет желания, и нежелания, но как вам сказать, когда звонишь домой, а жена говорит, я сижу э -э, вот между двух стенок, и сейчас летают ракеты и падают здесь, недалеко позбивали. Ну нет желания рассказывать веселые истории, понимаете? Так що, я думаю, в скорому, будущем ми з вами зустрімося на каналі Дмитрія з веселими історіями. Всього хорошого, до победы. Дуже дякую, Олександру. Дуже приємно його було бачити, І що він завітав. І воно все-таки є. Я гадаю, що він ми ще зустрінемось і він розповість ну, не веселу історію, але дуже цікаву історію, тому що такий багатий опит. Багаж життя, і він нам ще, ще сповім. Було б бачити, тому не перемикаємось! Олександр обов'язково до нас завітає. До побачення!